Так вот, почки. ¿Dónde los ubicamos? ¿A qué nivel? Они располагаются на каком уровне? Desde D12 hasta el 1 L2. Muy bien. Отлично. Diferentes partes que podemos encontrar en el riñón. Части, которые есть в почке. Suprarrenal. В почке. ¿La suprarrenal es el riñón? Надпочечник это почка? Нет, это надпочечник. No, es lo que está encima, es la glándula. Muy bien. Polo superior, polo Верхний inferior. полюс, нижний полюс. Los bordes. Да, de arriba y это de abajo. края, верхний край и нижний. Cara anterior, cara posterior. Передняя поверхность, Sí. задняя поверхность. Entonces, el polo superior de los Верхний riñones, полюс, почек a nivel posterior, на заднем уровне, то есть сзади. ¿con qué se va a relacionar? А с чем будет связан? Верхний полюс почки на заднем уровне. Да? С мышцей. Con el músculo. ¿Qué músculo? Какой мышцы? То, что поясничный. Квадрат, осос. Psoas, cuadrado, ¿sí? Да? Los polos superiores de los riñones Квадратная. Верхние полюсы почек, están en relación они связаны a los músculos cuadrado y psoas. квадратной и поясничной. ¿Da? С диафрагмой. Диафрагма. Нет, ну просто понимаешь, что спрашивают. Верхний, задний или верхний? Верхний, задний, есть верхний, передний. Это, Ну, верхний диафрагма. Есть верх, и есть верх сзади, и есть верхняя часть спереди. Верхняя часть сзади. ¿Sí o no? Мы крепимся El, к el стенкам. polo superior a nivel Верхний posterior полюс se relaciona заднем con los dos плане músculos связан с двумя cuadrado y мышцами. psoas, ¿da? Квадратная и поясничная. ¿Da? Верхние полюсы почек Se relacionan a nivel posterior con las dos últimas в costillas. плане они связаны с двумя последними ребрами. Entonces están relacionados con el И, diafragma. соответственно, они будут связаны с диафрагмой. Si nos acordamos de la anatomía del diafragma, Если вы вспомните анатомию диафрагмы, había unas arcadas там были такие, как аркады, арки. que nos pintan los anatomistas, Анатомисты нам их рисуют. ¿sí? ¿Entre qué estructuras se forman? Между какими структурами они De формируются? los pilares, Между salen ножками. arcadas. Да, вот из ножек выходит la arcada аркада. del psoas, Аркада поясничной la arcada мышцы, del cuadrado. квадратной мышцы. Entonces esta zona Поэтому вот эта está зона, relacionada con estas она arcadas y будет con el связана с diafragma, аркадами и с диафрагмой. el polo superior. Верхний полюс, Sí. да, помните, мы говорим про верхний полюс. Передний или задний? El Антериор и постериор. posterior. Ну, задний, конечно. А он говорил, что почка находится между псосом и между квадратом. То есть тогда одна Es что-то que спереди, todo другая este dicho сзади. que el riñón está ubicado como entre psoas y el cuadrado. Entonces, eso tiene que haber anterior y posterior. No he entendido la pregunta. Ayer ella te ha preguntado y tú lo has explicado que el riñón está ubicado como Sí, en concavidad. sí, sí, sí. Sí. Pero Но la zona inferior del riñón, нижняя зона почки, el polo superior, а верхний полюс está en relación con el diafragma, связан с диафрагмой, con las arcadas, с аркадами. ¿sí? Y la parte más inferior, А нижняя часть, Это музыка. ahora no se ve nada, ahora yo no os veo, ребят, это хуже. Сейчас no veis esto. Видите или нет? Las dos últimas costillas, Два последних ребра. ¿sí? La parte superior del riñón, Верхняя часть почки, el polo superior está en relación con el верхний diafragma. полюс, он связан с диафрагмой. El diafragma llega hasta las últimas costillas. Диафрагма доходит до последних ребер. Y es ahí donde se forman las arcadas И отсюда начинают формироваться вот эти y аркады. la cara posterior И задняя поверхность de los riñones, почек, ¿sí? La parte más inferior, более нижняя часть, estará en будет relación al связана cuadrado y al с psoas. квадратной и с псосом. ¿Sí? Estamos ahí. Мы там. Pero el polo superior no, más con el Но diafragma. верхний полюс больше с Porque el диафрагмой, diafragma baja. потому что диафрагма опускается. Sí. Да? Смотрите, вот здесь аркады были бы. Arcadas que tú dijiste que no se veían, ¿no? En la anatomía real. В реальной Disección анатомии no se ve. при разрезе их на самом деле не видно, эти Se аркады. buscan y no se encuentran. То есть их пытались найти, но их не находят. Sí, los anatomistas lo pintan, Анатомисты их рисуют,
pero hay una continuidad de tejido. Но на самом деле там как, ну, в реальности Диафрагма. одно продление ткани. Podríamos decir que llega hasta el fémur, Диафрагма, можно вообще сказать, что она доходит до бедренной кости. ¿sí? Porque se continúa con Потому el что psoas. она продлевается потом поясничной мышцей. O sea que Hay un rafe fibroso. Там есть фиброзный шов. Estoy, lo digo porque en cadáver, porque lo he visto en Это alguna vez. он говорит, потому что он это видел именно на трупах при Una vez en вскрытии. cadáver, То есть, когда que открываешь serían las труп, arcadas diafragmáticas, que corresponden a las continuidades de los músculos. и ты ищешь вот эти аркады, которые должны быть там, где мышцы продлеваются, Arcada media, там que средняя, media, que es la continuidad del psoas. которая продлевает поясничную мышцу, La medial, que es la continuidad del cuadrado, y la lateral, que медиальная и латеральная, которые другие продлевают. el transverso, que puede ser inconstante o no, И от поперечной она может быть, может не быть. realmente no se distingue dónde comienza el psoas, dónde comienza На el самом diafragma. деле там тяжело понять, где начинается поясничная часть, а где начинается сама диафрагма. El cuadrado donde continuamos no se distinguen apenas. И непонятно, где там дальше будет начинаться квадратная и так далее. Entonces, es Поэтому, por eso que cuando decimos que el psoas, когда perdón, el diafragma Мы realmente говорим, что диафрагма на самом es деле la continuidad de это 3 продление de 6 a 8 músculos, от, ну, как бы от 3 до 8 мышц. es porque realmente es anatómica y Это потому что в embrionariamente анатомическом и в эмбриональном плане la continuidad de 6 a 8 músculos. действительно это продление вот этих мышц. Entonces los anatomistas pintan para diferenciarlo, Поэтому анатомисты рисуют для того, чтобы мы могли как бы их различать, apenas se distinguen. но на самом деле они там практически не различаются. entonces, si sabemos la ubicación de estos riñones, Поэтому, если мы знаем с вами расположение почек, si hay una patología, если будет патология, si hay una если lesión en есть este riñón, какое-то повреждение, Sí. например, в этой el почке, riñón en su ubicación, почке, когда мы говорим про ее месторасположение, ¿dónde podéis pensar как вы думаете, que puede ir el dolor reflejo o referido куда может пойти от почек del боль, riñón? отражающая? Y lo más importante, ¿por qué? И самое важное сказать почему. Поясница. Lumbar, Пах. costillas, ingle. Поясница. Y vale, sí, ok. Окей, все окей. ¿Por qué? Почему? Потому что псоас. Потому что бедренный нерв проходит. Все одна фаза. Porque pasa el nervio femoral, todo es una Sí, fascia. sí, muy bien. Pero el nervio femoral, ¿a qué nivel está? На каком уровне бедренный нерв? Rama principal del E3, muy bien. Первичная ветка L3. Pero es el límite, ¿eh? Но это край. Si el riñón está en su ubicación, Если почка в своем si месте, no está caído, если она не опущена, está... она... El riñón está aquí Она y el тут. nervio plural А o femoral está бедренный aquí. нерв, он же вот тут. ¿Sí? ¿Cuáles son los nervios que están por encima? А какие нервы будут выше? Aquí se ven. Здесь видно. Только за нервы. Блуждающий, нет? El vago, ¿no? El vago. Блуждающий. Выше что? ¿Cuál es el origen del vago? Где происхождение блуждающего? Le pregunto a él. Я его спрашиваю. ¿Cuál es el origen del vago? Шейно-воротниковая зона, La zona cervico эллипоидная зона. no recuerda la verdad. Cerviconal. С4. C4, ¿no? No te confundas. No te Не confundas. путай себя, не путай себя. No, yo me refiero a que hemos Ya. dicho Имею в виду, что мы с вами que estos говорим, riñones, por что ubicación, почки, благодаря encuentran своему a месторасположению, nivel de L12, они располагаются L1 y L2, между D12, L1 и L2. principalmente. Да, это в основном, но так Entonces, должно быть. los primeros nervios Первые lumbares, нервы поясничные, ¿sí? Iliohipogástrico, подвздошно-подчерепные, подвздошно-паховые, son los que pasan por detrás del riñón. которые проходят позади почки. El plural es más bajo. Бедренный он будет более низко проходить. Por tanto, ahora sí, una Поэтому, caída если почка va a будет afectar a este опущена, тогда да, на этот нерв может пойти воздействие. y estos dos primeros nervios Эти два lumbares первых нерва que поясничных, vemos aquí которые мы видим вот тут, pasan а которые проходят en вот esta тут, zona, в этой зоне. entre el psoas y el cuadrado, Между поясничной y el riñón. квадратной мышцами и почкой. inervan И el нервируют cuadrado, transverso квадратную, поперечную, y llegan hasta la zona и inguinal. доходят Sí. до паховой зоны. Por tanto, un problema de riñón Поэтому проблема с nos va a почкой dar
нам даст dolores referidos a nivel lumbar боли, которые могут быть в y a пояснице nivel inguinal, и паховой зоне. por un cruce de fibras. Из-за того, что там перекрест волокон подвздошно-паховый и подвздошно-подчревный. ¿Ok? Что есть у всех органов? ¿Qué es el ilio Ворота, renal? да? Что такое ворота? Почки. Es la puerta de Это entrada дверь, да? de todo el входная. cableado. Всех каблей. ¿Sí? Кабелей. Todo el cableado, uréter, arteria. Мочеточника, ¿Y артерии. dónde se encuentra todo И esto? где это все будет располагаться? En el borde medial. На медиальном крае. Да? Borde medial Медиальный del край. riñón, почки. borde lateral. А это латеральный. То есть, ¿Sí? Ok. да. Entonces, muchos colores vemos aquí. Мы здесь видим много разных цветов. ¿Qué estamos viendo? Что это означает, что мы видим? ¿Sí? La cara posterior del riñón es fácil. Красная поверхность почки это просто, правда? Los polos superiores con el diafragma, Верхние полюсы с диафрагмой el resto del riñón, и остаток почки, sí, cuadrado y psoas. квадратная и Pero a поясничная. nivel anterior Но если мы говорим про перед, Sí. про передний уровень, es más complejo. ¿Por здесь qué? сложнее. Por todos Почему? los órganos que tenemos. Из-за темы всех органов. Sí, lado derecho, Правая сторона, el hígado, ¿qué más? Что еще? El duodeno. El duodeno y el... Y Угол восходящий. el ángulo del colon. Sí, veréis que si pongo varias imágenes, Если я вам разные картинки diferentes autores, разных hay авторов, pequeñas diferencias. есть небольшие отличия. Sí, pero más o menos eso sería la idea. Но плюс-минус это вот Duodeno, 12-перстная, colon ascendente восходящая Con ángulo ободочная, cónico. та со своим углом e hígado. и печень. Sí, pero no hay un contacto directo. ¿Eh? Но там нету прямого контакта. Sí, hay una separación de fascias. Там есть отделение через фасции. Sí, el peritoneo А recubre el брюшина riñón. покрывает Sí. почку. No es que el órgano esté enganchado uno con otro, Это не то, что один орган прикреплен, прям приклеен к другому. pero sí que hay algunos Но есть Sí. некоторые, más pegados que otros. которые ¿Cuáles serían? ближе, чем Sí. другие, которые как Бог ближе по расстоянию. Nos Какие из них centramos solo con el riñón derecho. ближе? И сейчас мы говорим только про правую почку. Anterior del riñón y la zona del hígado, Зона ¿están conectados почки и печень. o hay deslizamiento? Они связаны или там будет скольжение? Деслизамент. Muy bien. Отлично. Con la flexura cólica, С углом ободочным. Есть части брюшины, Por tanto, которые внутри брюшины. tendrán deslizamiento Поэтому у них будет скольжение y partes del и colon, части ободочной que кишки. serán- exacto. Entonces, Поэтому ¿esto qué va a ser? это что такое будет у нас? Не вход, а не выход. ¿Qué? Sale y entra es más o menos lo mismo, porque podemos decir depende de qué lado mirar. Vale. Mi pregunta ha sido, Мой вопрос был, ok, ¿entre el riñón y el hígado hay deslizamiento o no? между Ya me habéis dicho, da. Между почкой и печенью есть скольжение? Вы мне ответили. Entre el Да. colon Между ободочной y el riñón hay и deslizamiento o почкой no? есть скольжение или нет? La parte ascendente no. Es que dicen diferentes cosas. Yo no puedo decirte todo lo que... Sí, sí, sí. Это все Ok, pues sí, no. Да или нет? Частично. Vale. Органы же что? Они цепятся друг к другу. Орган по-другому. Они же не клеятся друг к другу. Они должны все Ahora sí que lo ves claro. Движение будет везде. А сейчас стало понятнее, правда? ¿Sí? Нет. Vale. Lo puedo quitar. Поясница. Ладно, уберу. A ver, el colon ascendente Восходящая ободочная. tiene movilidad o У no? нее есть движение или нет? Tiene la movilidad propia. Своя собственная есть. У каждого Gracias al movimiento del pulmón. Sí. Да. Y tiene motilidad propia, И pero своя собственная ¿se puede мотивация mover? есть. Но вообще она может двигаться. Головой нет. Ok, Вот pues entonces, По всему телу нет. Она не является все остальное. El cuerpo no dice.
Entonces, esto sería el peritoneo parietal Это будет пристеночная брюшина. y el colon И está pegado aquí. ободочная, она Фасция de прикреплена palescencia. сюда, чем фасция сращения. Наша любимая. Он на весну. ¿Se sale o entra? Так вот, входит или выходит? A ver, Замечательно выходит. Pregunta ¿seguro que habéis estudiado para el examen o no? Вы готовились вообще к экзамену или нет? Sobre el riñón, no. No, pero estoy hablando del colon. Мы про ободочную сейчас Eso sí говорим. que entra, ¿eh? Это же входит в экзамен. Esto Или entra. выходит. Или выходит. Entra o sale? Входит. В экзамен. В экзамен. Sale del peritoneo, entra en el examen. Выходит из брюшины и входит в экзамен. Entra. ¿Lo ves o no? Yo? Tú. Ты видишь или нет? Ah, да, Sí. Entonces desliza. Когда делаете, Entonces desliza, ¿sí o no? значит там есть скольжение, да или нет? Los órganos deslizan. Órganos Porque tienen deslizan. su peritoneo visceral. Потому что у них есть своя висцеральная Y aquí брюшина. tenemos el peritoneo parietal. Здесь пристеночная брюшина. ¿Sí o no? Да, Entonces или нет? deslizan. Поэтому здесь есть скольжение. Да. Так везде есть. Везде. Pero deslizamiento está en todos los sitios. Я тоже не могу понять, что... No te dejes engañar. Вот Не опять давай, не путайтесь, ребят, не путайтесь. Нет, No desliza. они не El скользят. colon no se desliza con el riñón. Ободочная и почка не скользят. ¿Sí? El colon está atado. Потому что ободочная, она И как riñón. прикреплена, а почка ¿Qué hace? что делает? Está en su fascia. Она в своей фасции. Pero aquí ¿qué es esto? Esto es una fascia de Но здесь coalescencia. вот эта фасция сращения. ¿Lo veis o no? Да или нет? Видите? Ребята, когда мы говорим скользит, мы имеем в виду скользит одно с другим. Не просто само Al скользит. igual que el duodeno. ладно, не как мыло. Точно так же, Al как igual que el duodeno. 12-перстная. D2 D2, se pegaba a la pared. она же крепится к стенке. ¿Lo veis o no? Да, Да или нет? да, какая-то часть ее. Alguna parte del duodeno. Alguna. Así, a boler. Какая-то, какая? Выбирайте, какая. А сейчас 12 Es- D2? Я не знаю, Это какая. 2, это 3, кажется. D2, D3, ¿no? Si hay 4 porciones, Y las ese 2 es- porciones del medio 4 части, то 2 части, которые son las que están посередине, atadas они будут прикреплены con fascia de coalescencia. через фасцию Панкреас. сращения, да, Sí. с поджелудочной. Да? Какой поджелудочный? Porque el páncreas. ¿Por qué el páncreas? А почему поджелудочная? Мы же на почве. Estamos en el ¿El riñón. páncreas está atado a algún sitio o no? А поджелудочная, она вообще к чему-то крепится? К стенке. Con la pared, por la fascia de coalescencia o parietal. Она поджелудочная, 12-перстная фасция сращения, но она же крепится как Там бы толь, один по-моему, или два. Hay fascia de Tolk o fascia de Ну, это coalescencia. Que поджелудочная. la fascia de Entre todo el páncreas y ata el páncreas a la pared, Вот, поджелудочная крепится к Sí, стенке. fascia posterior, Да, это задняя retropáncreática. fascia. За поджелудочная. ¿sí? Y hay otra И есть еще одна фасция, que es да, которая retroduodenal. за que ancla el duodeno al 12-перстную, которая крепит 12-перстную к поджелудочной. Да. Ok. Entonces, el riñón no se puede mover Поэтому почка aquí- не может двигаться, porque está atado a qué? потому что она крепится к чем? К чему? Почка. El riñón? El riñón, Почка. aquí está libre. Здесь Aquí hay el hígado. свободная. Здесь Desliza печень. por aquí el И hígado, здесь ¿sí? печень скользит Pero aquí условно. no, Но здесь нет. porque aquí, ¿qué hay aquí? Hay el Потому colon что pegado, здесь что? ¿sí o no? ¿Qué pegado? El colon. Потому что здесь прикреплена Y hay el colon ободочная. ascendente. Восходящая ¿Lo veis o ободочная. no? Видно, Flexura как выглядит? cólica, Ободочный colon угол transverso. и поперечная ободочная. Entonces el riñón aquí Соответственно, здесь почка. puede moverse. Она может там двигаться? Но она двигается в любом Да. случае. Se mueve, sí.
У нее что, ¿Cómo lo hace? своя... Как она может двигаться? Давай формулируем этот вопрос. Pero ¿cómo si aquí Ну, está как atado? она может двигаться, если там она прикреплена? Прикреплена восходя. Por el líquido seroso. Tiene memoria de embriología. Почки вон здесь. La embriología ya la hemos pasado. Мы уже закончили эмбриологию. Porque el riñón tiene su propia fascia, la fascia renal. Почки есть своя собственная Sí. фасция. Entonces, ¿qué tenemos У aquí? нас что здесь есть? Peritoneo parietal, Пристеночная брюшина, peritoneo parietal, пристеночная брюшина, fascia renal, почечная фасция ¿sí? Да. Y riñón. и почка. 1, Один, 1, 2. два. Y el riñón está atrás. И почка сзади. ¿Sí o no? ¿Ahora sí o no? Понятнее стало или нет? Почка все равно скользить может, она не двигается вверх-вниз. Даже если... Pero el riñón igual se mueve. Claro, es lo que estoy diciendo. Так я же говорю, что почка двигается. Ну да. Так мы... Так что у меня был другой вопрос. Claro que se puede mover. Конечно, она может двигаться. No me hagáis caso. Si esto Не обращайтесь aquí se слушайте engancha, его. aquí se engancha Если здесь крепится el colon, ободочная, ¿a qué? к чему? Al riñón, no. Почки? Se Нет. engancha a la fascia renal. Фасции почечная. Sí, y el riñón tiene su espacio dentro de la У нее fascia. будет внутри свое пространство, внутри Ayer lo фасции. estaba explicando José, Вчера Хосе объяснял. Luego, pero sacar Natalia. con dos Внутри porciones почечной importantes, фасции с двумя важными частями. una anterior y una Одна posterior. передняя, другая задняя. ¿Sí? Entonces, Да, поэтому la fascia de coalescencia фасция сращения del colon, ободочной, ¿sí? De la flexura cólica, ободочного угла, que es esta zona de aquí, это вот эта зона тут. ¿sí? Да? Se engancha aquí, a esta parte de la fascia renal. Вот этой части почечной Y aquí que encontramos el peritoneo здесь enganchado a la fascia renal, el перитонео, ¿qué? el peritoneo parietal. А здесь у нас будет пристеночная брюшина. ¿Sí? Os estaba liando Он же вас para que запутывал. pensarais. Он вас запутывал Sí. для того, чтобы вы начали думать. ¿Qué estamos viendo aquí? И что мы видим тут? Estamos viendo las zonas Мы видим de зоны relación. взаимосвязи. Pero ya lo dijimos, el Но мы же riñón говорили с вами, что está atado почка, a algo. она к чему-либо крепится? No. Нет. ¿Sí? La cápsula renal Почечная капсула envuelve todo el riñón окружает всю почку y solo se inserta и крепится aquí con las fascias que le vienen через фасции, которые идут de la от arteria, артерии, la vena y el uréter. и мочеточника. ¿Sí? Y se funden con И la потом cápsula renal. срастаются с почечной фасцией, капсулой. Los dos riñones. Две почки. ¿Sí? Да? Vista anterior. Вид спереди. Сзади. Постериор. Muy bien. Отлично. Polos superiores Верхние полюсы en relación a qué? связаны будут с чем? Al diafragma. С Porque el диафрагмой. diafragma llega hasta las costillas. Потому что диафрагма доходит до Se ребер insertan los bordes costales. и крепится на именно краях ребер. Sí. Да? A nivel inferior, На нижнем уровне con este canal с вот этим que se каналом, forma entre qué? который формируется между чем? ¿Sí? ¿Entre qué? Между чем? Vale. El cuadrado Muy y el bien. sol. Y el borde más lateral, И более латеральный край ¿con qué? с чем? Con el transverso. С поперечной. ¿Sí? Да? Так вот, верхние связи Del riñón, del почки polo superior, será con el верхнего diafragma. полюса, мы видим, что они Sí. будут с диафрагмой. Podemos diferenciar una zona И мы можем выделить одну зону por encima del ilio, над воротами, una zona por debajo del и ilio. есть ¿Sí? зона, которая будет Por под la воротами. ubicación За счет de los riñones расположения en почек esta posición, в этом положении con las arterias y venas, с артериями и с renales, венами ¿sí? nos почечными. dividen el riñón en dos Они porciones. разделяют почку на две части. Suprailiares y Надворотную и infrailiares. подворотную. Renal, Мы также говорили с вами, что a nivel почечная superior, que капсула tenía на верхнем уровне, что у нее есть? una ubicación específica, У нее особенное месторасположение ¿sí? Para la glándula для suprarrenal. надпочечника. ¿Sí? Veremos que las Мы relaciones с вами увидим, что con el связи riñón с
a nivel почкой, funcional son на importantes. функциональном уровне они важны. Por eso se ubican a este nivel. Поэтому они и располагаются на этом уровне. ¿Qué es la glándula suprarrenal? Что такое надпочечник? Пришла гландула. ¿Es? Гландула. Sí. Да. ¿Pero qué es? Но что это? ¿Con qué se relaciona en el cuerpo? ¿Con qué Чем? sistema? В теле с какой системой? Система гормональная. ¿Hormonal? Гормональная? Sí. Да. Y ya está. И все? Систематика. El simpático. ¿Simpático qué es? Что такое симпатическая система? Система нервiosa. Neuroendocrino. То есть нейроэндокринная Sí. система. Al igual que otras glándulas del Точно cerebro, так же, как другие железы в головном мозге. esta glándula es un Эта puente железа является как entre el мостиком sistema nervioso y el sistema endocrino. между нервной системой и эндокринной системой. Sistema nervioso, Нервная sistema система, hormonal. гормональная система. ¿Sí? Да? Por eso se ubican aquí, Поэтому они располагаются вот тут. ¿vale? Porque el riñón, ya lo Потому hemos что dicho, почка, мы с вами говорили об этом. pasan 160 litros de sangre cada, 180 litros de sangre cada día. 80 литров крови каждый день. ¿Sí? Por tanto, Поэтому yo veo un león, я вижу льва, ¿sí? Esta información llega эта al sistema информация nervioso доходит до нервной системы, que efecta una respuesta rápida, будет быстрый ответ, ¿sí? ответная Y las реакция. suprarrenales que И hacen, надпочечники segregan adrenalina. что делают? Они выделяют адреналин, Y en 2 segundos и через 2 секунды toda la sangre está llena. вся кровь прямо все Y наполнена. puede hacer una respuesta rápida. И быстрая ответная реакция возможна за счет этого. Veremos cómo Мы a nivel увидим с вами, vascular как на васкулярном hay уровне relaciones есть de las связи arterias renales между почечными артериями con las suprarrenales. и Y venoso надпочечником, también. и в венозном плане тоже. Porque el sistema vascular del riñón, Васкулярная система почки, ya lo veis, как вы видите, se divide mucho. она очень сильно разделяется. Una parte va por dentro, Одна часть идет вовнутрь, la otra parte va por fuera, другая часть идет Por- снаружи, por debajo de la cápsula renal. как под Sí. почечной капсулой. Llega a la sangre, Доходит se кровь, mete dentro, заходит вовнутрь, pero también va por fuera. но также идет и снаружи. Por tanto, hay una comunicación. Поэтому там Окей. будет своя взаимосвязь. Esta cápsula está perforada. Эта капсула, она Nivel перфорирована vascular. на васкулярном уровне. Поэтому благодаря своему El riñón tiene relaciones torácicas, почкам связана и имеет sí, грудные porque la связи. caja baja, Да, потому что опускается вот тут. sí, es una cúpula. Это как купол. Sí. El diafragma, ya lo sabéis, Диафрагма, вы знаете, se mete dentro de la caja torácica. что она как входит во внутреннюю ¿Hasta qué nivel? клетки и идет до какого уровня? Las costillas 5 6, quinta, sexta costilla. Muy bien. O sea, la Отлично. cúpula, То есть la, купол, cúpula, la да, parte купол. más alta del То diafragma, есть самая se mete верхняя para часть adentro. диафрагмы заходит вовнутрь. Por eso el riñón, Поэтому También почка sube. тоже будет подниматься. Sí. Да? pero también por sus relaciones de cuadrado Но lumbar также есть взаимосвязи с квадратной мышцей Sí. поясницы y psoas, и поясничной. sí, y por el paso de nervios, И за счет того, что там будет habrá проходить esta нервы, relación lumbar. будет связь и с Es como está ahí en поясницей. medio. Там почка, она как и там, и там. Sí. Fijaos en esta imagen, Вот эту картинку будем использовать. fijaos en esta imagen cuando se estudia la fascia renal, Cuando se estudia sí, la fascia renal. Когда мы изучаем фасцию почечную, Recordaos que dijimos que la fascia renal era abierta por debajo помните, что мы говорили, что фасция, она как открыта снизу y cerrada por arriba. и закрыта сверху. ¿Por qué es cerrada por arriba? Почему она закрыта Porque si сверху? continuáis este tejido blanco que veis aquí Потому что если будет продлеваться вот эта белая y lo ткань, continuáis, ¿con qué se continúa? чем дальше она соединится, чем она будет продлеваться? Что вот это такое? Диафрагма. Todo esto Все это. es el peritoneo, la fascia diafragmática, ¿veis? Это брюшина, да? Это фасция диафрагмальная. Se engruesa. Она как уплотняется. ¿Por qué se engruesa aquí? Через что вот тут? Почему она уплотняется тут? Porque es el punto de inserción. Это место прикрепления. Es el punto donde la fascia renal Здесь почечная y фасция, la fascia subdiafragmática поддиафрагмальная фасция или se диафрагмальная insertan, se continúan. крепится и La продлевается. zona fibrosa, la zona donde yo cogí a Natalia ayer То есть это та фиброзная зона, то, что я показывала вчера, там, где я брал Натальи. pero todo esto es lo mismo.
Но все это как одно и то же. ¿Con qué se continúa aquí? ¿Esto qué es? А вот это чем дальше будет продлеваться? Что это такое? Este repliegue de aquí. ¿no? Вот это как складочка. El pericardio. Нет, это может быть связано El ligamento del ¿Qué ha hígado. hecho Pericardio? ¿Qué ha hecho Pericarte? Кто сказал перикардио? 2 diplomas. Dos diplomas. Cortados por la mitad. Два диплома разрезаны напополам. No, o el pericardio. ¿Esto qué es? ¿Qué órgano es este? Какой это орган, ребят? Единичная связка. El ligamento coronario del hígado, ¿no? Esto puede ser exactamente Именно так. los Это ligamentos могут быть falciformes o либо coronarios, серповидная, либо коронарная suspensores связка, del hígado. или подвешивающая в печень. Sí, ¿recordáis Да. los traculares, los coronarios? Помните про коронарное, трибулярное, серповидное, Puede помните? ser o bien un coronario o bien un esto, ahí no lo sabemos. Здесь мы точно не знаем, но это действительно может Pero veis быть que todo esto es una continuidad. ¿no? одна из них. Но вы видите, что это продление. Entonces, esto es por arriba. И это то, что идет вверх. Por detrás, si continuáis esto, Если мы посмотрим как сзади, esto que если se идти continúa сюда, aquí, ¿qué sería? что это будет такое? Todo eso sigue siendo la fascia del diafragma, ¿lo veis? Эта фасция, продолжается фасция диафрагмы. ¿Con qué se continúa? И чем она будет дальше продлеваться? ¿Qué sería esto? Вот это что такое будет? El músculo, La musculatura intercostal межреберная мышечная y масса, más abajo, а ниже ¿qué músculo tenemos más lateral? какая? El cuadrato, el ilíaco, el serrato. Трансверсо. Поперечная. Cuadrado lumbar está más para abajo. Квадратная, она ниже будет. Y en este corte es lateral, no lo vemos todavía. В этом латеральном срезе мы пока еще ее не видим. Con el transverso del abdomen. Да, поперечная живота. El cuadrado también, ¿eh? Ну, квадратная там тоже будет, вы увидите еще. Entonces veis que es el mismo tejido, continúa hacia abajo. То есть вы видите, что это все одна ткань, которая продлевается вниз. ¿Qué separa? Pues esto. Что разделяет их? Что это Todo esto такое? amarillo, ¿qué es? Вот это что желтенькое такое, это что? Es la grasa. Es la grasa pararrenal y Да, perirenal. пара и периренальный жир. Que también, por supuesto, tienen un mecanismo sustentorio. И там тоже есть свой, как это, вспомогательный механизм у этого жира. Entonces, eso es la relación de la fascia renal por arriba, И это те связи, которые есть detrás, у почечной фасции сверху, y por сзади. delante, ¿con qué se А relaciona? если мы говорим про переднюю часть, чем здесь есть связь? El colon ascendente, El ángulo sigmoideo y el colon ascendente. да, это не сама ободочная, это угол. El ángulo colon ascendente y el ángulo Да, вот так вот идет ободочная, а это именно ее угол. que no es que se ate, sino que cuando se continúa И видите, что оно не крепится, а оно как продлевается el вот так. peritoneo que То recubre, есть брюшина, которая покрывает, se junta, vamos a decir, se она как соединяется, Relaciona. ну, в кавычках, то есть она как con el связана. riñón. Pero si hay tejido adiposo, Но видите, что есть жировая ткань? ¿qué permite el tejido adiposo? Что дает нам жировая ткань? Протекцион, Temperatura, подвижность, температура, movimiento, движение, ubicación, да, etcétera. ну, то есть много вот эти все моменты. Eso. И ¿Sí? так далее, и так далее. ¿Se entiende esto, no? Это вы понимаете, да? Y vosotros vais a trabajar aquí, И вы будете работать вот тут. ¿vale? Si no entendéis esto, estáis metiendo el dedo por ahí. И если вы не будете вот это понимать, тогда вы будете пальцы засовывать не туда. Entonces, ¿por qué se mueve el riñón? Lo que preguntaba Ferran. Поэтому вопрос Феррана. Как двигается почка? Pues porque su cápsula, Почему? Потому что капсула, su fascia, ¿Su qué? fascia, ее фасция, es abierta por debajo она открыта внизу. y cuando inspiramos, ¿qué ocurre? И когда мы делаем вдох, что происходит? El pulmón empuja al Легкая diafragma, толкает al диафрагму, диафрагма печень al riñoncito и почечку. y se hace como una especie de engranajes И это все, articulares, вот как вчера мы видели, все это как колесики, да, которые друг друга вот так толкают. donde el riñón es como vamos a ver la última cadena del engranaje. И просто почка в этой ситуации как последнее колесико, как последний этап. Да? Así,
По-моему, просто и понятно. Хорошо сказано. Muy fácil. Muy bien No, dicho. si eso es lo que se entiende, pues ya está. Ya la última vez, sí. La última. ¿Qué se ve en esta imagen ahora? Что мы видим на этой картинке сейчас? ¿Qué músculo es este? Cuadrada. Es el cuadrado. Si eso es el cuadrado, Это eso es воздушно el redondo. поясничный. Если это квадратное, то я круглая. Eso es el Es el psoas ilíaco y Это ahora sí. воздушно-поясничное, а вот это квадратное. El psoas del riñón está en relación con Почка dos связана músculos más с directamente. двумя мышцами, как более напрямую. El psoas Поясничная tiene un contacto casi directo. имеет контакт практически прямой, можем сказать. Casi directo me refiero porque el riñón descansa encima. del Почему psoas. мы так говорим? Потому что почка, она как лежит, как отдыхает на El riñón поясничной. descansa encima del psoas. La fascia renal y la fascia Почечная del фасция psoas и фасция псоаса son casi la misma fascia. el mismo это tejido. практически одна и та же фасция. El psoas Поясничная con la fascia renal с почечной фасцией, podría decir que es que es la misma. можем сказать, что это одна и та же. Ну, то есть это как бы совсем Es продление. verdad que el psoas es un músculo muy relacionado con el sistema visceral por esto. Поэтому именно и говорят, что поясничная мышца – это мышца, которая очень связана с висцеральной Porque системой. no tienen una separación mecánica. Потому что здесь нет mеханического El разделения. uréter está encima del psoas. Мочеточник, он над поясничной El мышцей. polo, perdón, la parte, la cara posterior del riñón se Задняя relaciona часть почки связана con el psoas. с поясничной Es un мышцей. órgano de residuo se llama. Entonces, lateralmente, Поэтому в латеральном плане ¿con qué se relaciona en menor medida con el cuadrado? в меньшей степени будет связано с квадратной мышцей поясницы. Son profundidades diferentes. И тут будет разная глубина. El psoas inserta en la cara anterior, Видите, что поясничная крепится больше en el cuerpo vertebral por delante, la transversa por delante. Sí, yo lo explico. El psoas, ¿dónde insertaba el psoas? поясничная, где крепилась поясничная. Si esto es la vértebra, Если это позвонок, ¿sí? да, Cuerpo, тело, transversa, поперечный, ¿se entiende? понимаете? Espinosa. Остистый. Está yendo por delante, ¿sí? Да, вы смотрите спереди. ¿Da? Ok. ¿Dónde Хорошо. inserta psoas? Где поясничная будет крепиться? Al cuerpo de la vértebra. El cuerpo, На el теле, disco, на диске, la cara anterior, то ¿sí? есть к передней поверхности. ¿Dónde inserta el cuadrado? А где квадратная будет крепиться? Кортетрас. Más На lateral. более латерально и больше на поперечном. Hay más contacto con el psoas Поэтому есть больше контакта с псоосом, que да, con el cuadrado. чем с квадратной. ¿Se entiende eso? Это понятно? Decimos, hay relación con estos dos músculos. То есть мы говорим, что есть связь, да, с этими двумя Pero el мышцами, psoas hay contacto но más directo. мы можем сказать, что с поясничной мышцей контакт более прямой. Pero sí que ocurre que Но что происходит? entre psoas, Поясничная входит qué borrachera ya, por favor. Entre el psoas y el cuadrado между поясничной и квадратной y el riñón, и почкой. ¿sí? Riñón, Почка, psoas, cuadrado. поясничная, квадратная. ¿Qué pasa? Por Что aquí. проходит? El nervio. El nervio. Vamos. Блуждающий, да? Как фемораль, илиоипогастрико, илиоингвиналь. Pasan diferentes nervios. Различные нервы Eso проходят. es lo que hay que decir. Pero ahí el femoral no se ve. Pasa el Но trigémino. бедренного там не видно точно. Aquí el femoral no pasa. Бедренный тут не Eso проходит. pues me decía, aquí puede ser el trigémino que pasa. Там можно и трагично, конечно, сказать, проходить Para будет. ir más cara. No te digo, bueno, más adelante, ¿no? Ah, aquí. ¿Qué nervio pasa? Какие нервы проходят? Смотрите. Más arriba del todo, Выше всех nervios costales. это subcostales. реберные. Да, это подреберные нервы. Los nervios subcostales, por debajo de la octava Подреберные, costilla. да, которые идут под 12-м ребром. Que inervan la cara И anterior, они el flanco del иннервируют hipocondrio. переднюю часть как бока, подреберья. ¿Sí? Да? El D12, D12. L1, L2 Потом L1, L2 y
casi L3, И практически L3, можно сказать так. nervio ilioinguinal, Это подвздошно-паховый, inerva todo el anillo inguinal, cordón который espermal, иннервирует паховое кольцо и семенной канал, escroto y labios mayores, мошонку, малые губы, майорес, большие губы, да? valores sobre Валюк. ¿sí? Ilio hipogástrico, И подвздошно-подчревный, inerva todo el hipogástrico. и нервирует все El подчревье. hipogástrico es la región que queda por debajo del ombligo. Помните, это то, что у нас под пупком. Nervio femorocutario, Также у нас есть кожно-бедренный нерв, inerva la cara lateral de la pierna y el muslo. который нервирует латеральную часть ноги и бедро. Más abajo, Ниже, ahora hay un cambio. и будет изменение. ¿Vale? ¿Qué nervio vendría? El nervio Какой нерв будет входить? femoral, Бедренный. muscular o motor de la rodilla. Или же нерв, который является двигателем колена. Pero este ya no sale por aquí. Но он не выходит тут, он тут не проходит. Este va por delante, esto ya lo veremos. Он идет как больше спереди. Entonces ahí hay un cambio en los registros. Поэтому здесь как бы уже есть изменения. Entonces, dependiendo Поэтому в зависимости от del grado de caída del riñón, степени опущения почки pues tendremos una sintomatología u otra. у нас могут быть одни симптомы или другие. ¿Se entiende? Это вы понимаете? Eso es fácil, ¿no? То есть это достаточно просто. ¿Sí? Да? No hay miedo. Да. Да, что Fácil, ¿no? Si sabéis los niveles de los Ну то есть nervios. имеется в виду, что если вы понимаете уровень нервов, то тогда это проще. Estamos viendo las relaciones, ¿vale? Faciales. Здесь видим взаимосвязи Sí. фасциальные. Me gusta esta imagen, ¿no? Porque es lo Мне que нравится эта картинка. muchas veces me gusta explicar, ¿no? И мне нравится это объяснять. Las diferentes capas Различные faciales, слои sí, фасциальные. que es como que los separamos, И мы их как разделяем. pero estas fascias, sobre todo las internas, por Но ejemplo, эти фасции, особенно внутренние, convergen en un sitio, они сходятся в одно место. delante, Спереди. ¿sí? Да? ¿Por qué? Porque son las fascias viscerales. Почему? Потому что это висцеральные Sí. фасции. Las fascias más Фасции более externas, наружные, ¿sí? Van hacia atrás. они идут назад. ¿Y dónde se van a fundir todas? И где они все будут соединяться? En esta zona, ¿no? В этой зоне. Да? Pero el No. cuerpo es inteligente. Тело, оно умное. Sí, yo siempre lo digo, recibe el triple de información el cerebro que no la que envía. Всегда говорю, что оно получает в 3 раза больше информации, чем направляется. Y estas mismas fascias И эти же Viscerales, фасции, que van delante, которые идут спереди, se funden con las posteriores. они будут срастаться A сзади. nivel esquemático que И tenemos, на схематическом уровне что у нас есть? cada músculo tiene su aponeurosis Каждая мышца имеет свой y tenemos апоневроз. como una fascia И у prevertebral, нас есть как превертебральная que los engloba a фасция, todos. которая все их Y покрывает. luego que tenemos las fascias И viscerales por потом есть delante, висцеральная Sí. фасция que hay спереди. varias capas И есть различные y luego слои. una que envuelve И потом todo. один, который покрывает это Sí, все. el peritoneo. Брюшина. Sí. Да? Y luego convergen delante. И потом они сходятся Por tanto, спереди. puede pasar Может происходить que los problemas такое, viscerales, что висцеральная por un cruce de проблема información, из-за перекреста информации nos dé sintomatología, даст нам симптом espasmo, или спазм, rigidez del tejido, жесткость тканей, hipoxia en la piel, гипоксию в en los коже, tendones, en la в musculatura, сухожилиях, в мышцах. sí, por un problema visceral. И все это может Esto es происходить importante. из-за висцеральной проблемы, и Que это важно a veces esto nos indicará por dónde hay que ir el abordaje. потому что иногда нам это говорит о том, куда надо идти искать. A veces Иногда podemos llegar a la мы estructura, можем дойти до структуры, perfecto. и прекрасно. Sí, si la estructura está liberada, Да, podemos если seguir структуру trabajando y вы profundizando. освободили, мы можем продолжать работать и углубляться. A veces el órgano Иногда орган ha bloqueado tanto la estructura que no nos va a permitir. заблокировал структуру, что он не даст ее разблокировать. Esto pasa. Такое бывает. Tenemos que aflojar o buscar la Поэтому causa. сначала надо найти причину и поработать тут. Если не сработало, это психосоматика. Bueno, cada órgano tiene su emoción. Ну, каждый орган имеет свою Sí. эмоцию. Ya lo sabéis esto. Вы это No nos знаете. vamos a meter. Не будем туда Sí. углубляться. Vale.
Entonces, aquí que estamos viendo el riñón, Здесь мы видим что? Почку. ¿sí? Corte transversal, Мы видим поперечный срез. ¿sí? ¿Y con qué se está relacionando И с чем здесь есть взаимосвязь? posteriormente? В заднем плане. El psoas Muy bien. El А это el cuadrado. y el А это трансверсо transverso del abdomen. Muy поперечная bien. живота. ¿Qué ocurre? И что происходит? Que la fascia renal, Почечная фасция en su borde lateral, в своем латеральном se va a крае, continuar con она будет la продлеваться fascia de transversalis, поперечной фасцией, ¿sí? да? La que está por dentro del músculo transverso. Та, которая внутри мышцы поперечной, A nivel на уровне medial медиальном, hay una fascia, que es la que estaba explicando ahora, которую он сейчас ¿sí? объяснял. Esta fascia Вот transversalis эта поперечная фасция, separa un sistema de otro. она отделяет одну систему от другой. ¿Sí? Por tanto, se va a fundir la fascia de un riñón con el otro. Поэтому будет срастаться фасция одной почки с фасцией другой почки. Aquí lo que se ve Здесь что мы видим? son las dos capas Это два слоя de la fascia renal. почечной фасции. ¿Sí? Estas dos hojas, Это два листа. prerrenal, la Преренальный posrenal. и пост. ¿Sí? Да? Una posterior То есть y один una anterior. задний и один Sí. передний. Donde hay continuidad es en la posterior. Там, где продление, это задний. ¿Sí? Hay algún autor que lo pinta. Есть авторы, которые Sí. рисуют Aquí их. parecería que se continúa con el otro lado, Здесь такое, ну, похоже, что там будет дальше продолжение с другой pero se ha visto que стороны. no hay continuidad. Но они потом как бы увидели, что там продления нет. ¿Sí? ¿Se entiende esto? Это вы поняли? Entonces, ¿esta qué sería? Esta fascia de aquí. Это что будет за фасция? Почечная. Пререналь, Prerrenal. Muy bien. предпочечная, да, Пререналь. преренальная. Y esta de aquí, А это ¿qué va a ser? перитонеум. Peritoneo. Peritoneo que en algunos segmentos, ¿sí? El órgano, Брюшина, которая в определенных сегментах, ¿sí? Esto es la cavidad да, peritoneal например, вот эта брюшинная y en algún punto el órgano полость, se va a atar aquí. и en algún punto, En algún punto el órgano Валь, и forma в- una fase de и в coalescencia каком-то моменте орган будет формировать фасцию y сращения se fija. и будет a esta крепиться pared. к этой стенке. Sí. Да? Habrá diferencias entre la parte derecha y la parte izquierda. И будет разница между правой Ahora vamos a стороной verlo. и левой стороной. Мы Sí. еще это увидим с вами. Entonces, Ok. las relaciones del riñón derecho правой почки. son, Они. ¿qué sería esto? Muy bien. Отлично. La parte superior está en Верхняя relación часть con el связана с diafragma. диафрагмой. ¿Sí? Да? С печенью. Вон слева рисунок. ¿Es anterior o posterior esto? Это перед или зад? Это перед, это печень. Это anterior. Pues Значит, это está en либо. relación con el hígado. Если это перед, значит это печень. ¿Sí? Да? Con el ángulo cólico, Ободочный угол, con el duodeno. 12-перстная ¿Sí? А 4 это что? и 4, ¿qué es? ¿Y 4 qué sería? А что такое 4? С чем? Если мы говорим двойка, это с ободочной, а вот 4 это с чем? Entienden que Тройка, Нет, мы это пропускаем. Riñón derecho. правая ¿Sí? почка. Hemos levantado el hígado. Мы подняли печень. Sí, porque han cortado. ¿Esto qué sería? Это что такое? Esto que han cortado. Вот что они отрезали? Что они отрезали? Там нет печени. Нет, это с желудка, переход желудка на желудок. Поэтому мы имеем в виду. Donde se conecta el estómago y el duodeno? Нет. Пилори, что здесь? Нет. Что там обрезали? Вот там что-то обрезано. Какой кусочек там обрезан? Желчный там что? ¿Esto qué es? Вот это что такое, O ребята? sea, el hígado tapiza todo esto. Печень, она покрывала все это. Pero ¿qué да? han hecho aquí? Esta imagen la han На этой levantado. картинке печень взяли и вот так подняли. Y han как hecho un листиком. corte. И Y hay разрезали. una tríada. ¿Lo И ves? там есть триада. Видите, там 3 штучки такие. Да, это соединение печени с 12-перстной. Es la parte donde el hígado se une con el duodeno. Sí, esto es evidente. Ну, это очевидно, Pero es, но ¿qué estructura es? какая это структура?
Желудочная это действительно тряпка. рвотно. Печёночная тряпка. Триада hepática, Ligamento hepatoduodenal. 12, ну, печёночная 12-перстная связка. ¿Sí? Por tanto, esta zona Поэтому вот эта está en зона, relación con el hígado. она будет связана с печенью. La zona del ilio hepático, renal, perdón, Ворот, ¿sí? зона ворот почки, El ilio, ворота, ¿sí? La parte medial да, está то есть en relación con el часть duodeno. будет связана с 12-перстной. El duodeno se pone encima. 12-перстная, так как сверху будет идти, La parte inferior нижняя часть se puede dividir может разделена en una быть parte más externa на para более наружную часть. su relación И con la тогда flexura cólica, будет связь с ободочным углом. ¿sí? Y aquí, en esta А parte здесь, más вот interna, в этой более нижней части, depende de los autores в porque зависимости no от todos se ponen de автора, acuerdo, потому что здесь не все соглашаются, porque no todos los riñones están en la misma altura. потому что не все почки на одной высоте. ¿Sí? Algunos autores te lo relacionan con qué? Но есть авторы, которые взаимосвязь Con el рисуют mesocolon transverso, с брыжейкой поперечной ободочной, ¿sí? O con las asas и intestinales, кишечными петлями, ¿sí? Que se ubican которые en toda la parte más расположены baja. все в более нижней части. ¿Sí? Понятно? Pero viendo este esquema, То есть, видя вот эту схему, estaría en relación вы видите связь con el colon с ascendente. восходящей Aquí ободочной. saldría la flexura cólica Здесь выходит угол y aquí ободочный. encontraríamos И здесь у нас el будет mesocolon transverso. брыжейка поперечной ободочной. ¿Sí? Да? Да. По-другому не может быть. Perfecto. Прекрасно. Pues seguimos. Идем дальше. Vale, eso es el riñón derecho. Vamos a ver el izquierdo. Это правая была почка. Давайте посмотрим на левую. ¿Qué ocurre con el riñón Что izquierdo? происходит с левой почкой? ¿Sí? Que... Eso es verdad. Que a veces no está. Она слева. Pero si está- Тогда ее может не быть. Но если она есть, ¿Qué estamos viendo aquí? что мы видим тут? El mesocolon transverso Брыжейка поперечная ободочная. no es horizontal, Она не está inclinado. горизонтальная, она наклонена. ¿Sí? Por tanto, ¿qué hace el Поэтому mesocolon что transverso? делает эта брыжейка? Nos divide el riñón en dos partes. Она разделяет почку как на две части. Una parte superior, Одна верхняя una parte inferior. и нижняя. A nivel anterior, ¿eh? И это спереди, да? Это No на a nivel переднем posterior. уровне. Мы не про задний уровень сейчас говорим. ¿Sí? Да? ¿Ok? Entonces, Поэтому en la parte inferior, в нижней части ¿con qué estará en relación? с чем будет связь? ¿Con qué órganos? С какими органами? Слева слышно. Con el ovario izquierdo. Не, это этот... Vale, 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 no, no, espera, paramos un momento aquí. Остановимся здесь на минуту. El riñón está aquí. Почка Perdón. вот тут, простите, вот El тут. riñón está aquí. Она вот тут. ¿Dónde está el ovario? Где будет яичник? En Ingrid. Bueno, el mío está aquí. Ну, мой тут, но... Это кишечник. Que lo valió caer. Это этот... Pero el ovario está aquí. Но вообще яичник, он же вот тут. Низко. Да. Es el ángulo, la flexura del colon descendente. Vale, eso ya me gusta más. Вот угол, это уже лучше. Угол ¿Y quién ha нисходящий. dicho lo del ovario? Кто сказал про яичник? Это не наш человек. Ah, se ha ido, ¿no? Он ушел уже, да, он исчез, растворился, да? No, porque la gente escucha cosas y luego las va diciendo. Ну просто кто-то услышит, а потом повторит. Y sí que es verdad que este riñón tiene una relación. Переворачивают, каждый кто-то что-то слышит. Это нормально? Yo creo que entendí. Это тот, кто сказал про яичник. Dice que sin curiosidad, pones imágenes en diferentes lados, en vídeos y después preguntas, pues cada uno escucha lo que quiera. Lo que le interesa. Каждый слышит то, что ему интересно. Entonces, la relación del riñón izquierdo con el ¿Sí? ovario o testículo izquierdo Между левой почкой с левым яичником и es яичком por el sistema venoso. идет через венозную систему. ¿Sí? ¿Por qué? Почему? Porque la arteria y la Потому vena что testicular izquierda яичковая левая y la vena ovárica izquierda и яичниковая no van a la cava,
sino que hacen puente en la vena renal. Они делают мостик в почечную вену. No tengo imagen. Нету сейчас тут картинки. Hay números y no hay letras. Есть циферки и нету подписей. Esto me gusta. Мне, говорится, это нравится. У вас preparado mal, no has puesto los nombres. Sí que están, sí. Не, название есть, но... Pero, no. А, нет. Ну, там поджелудочная. Да, не стесняйся, покажи. No seas tan tímido, muéstranos. ¿Qué es esto? ¿Quién me dice qué es esto? Что вот это такое? Uno. Quien lo sepa, que lo diga, que levante la mano. Ребят, пожалуйста, не все сразу он говорит, поднимите кто-то руку, и он спросит этого человека, тот, кто знает. Вот это что такое? ¿Esto qué es? Es hilo hepático. Нет. Нет. Это вена или этот? или сосуд? No veis el hilio hepático. Вы здесь не видите ворот печени. Porque ¿qué tenemos delante del hilio hepático? Vale, voy a poner la Или imagen. печень? Печень, надо почка. Se ha equivocado, quería decir hilio del riñón y no de... Ah, bueno, sí, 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 yo te he entendido. Он тебя понял, да. Estamos viendo esto. Мы видим Sí. Вот это. Hay una fascia aquí. Здесь есть Por фасция, tanto, no vemos, el hilio está atrás. поэтому мы не видим, ворота сзади будут. ¿Qué es esto? Что вот это такое? Tiene nombre y apellido. Здесь есть имя и фамилия. Артерия реналь. Нет. Es el meso? El meso no es rojo. Брыжейка? Брыжейка, разве она не розовенькая? El meso es rubio. Брыжейка блондинка. Si es rojo, ¿qué es? Ну, артерия. Es Vale. arteria. Entonces, Ну, Это которая от чего? ¿qué arteria es? Arteria es el nombre, el apellido. es mesentérica inferior. От чего она всплывает? Por probar, Es ¿no? arteria que viene del тронкосерия. ¿Quién lo ha dicho? Кто сказал про чревные? Елена. Muy bien. Отлично. Pero es tronco celíaco. Но смотри, чревный ¿Qué hace? ствол, что он делает? Forma dos arterias. Он формирует две артерии. Derecha, Правая – это hepática, а izquierda, левая Изкерда, по-моему, это этого. – renal. Нет, нет. ¿cómo? No, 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 no. No, no es renal. Селезенка? No es plánica. Esplánica. Bien. Да, Esplánica. внутренностная. Esplénica, Внутренностная. esplánica. Da igual. Eso es la arteria esplánica. Да, это, ну, она либо внутренностная, либо Que viene del селезенка, tronco да, celiaco. которая идет от чревного ствола. ¿Qué han cortado? И что они тут разрезали? Esto es un meso, ¿sí? Это брыжейка, да? Esto es un meso. Это брыжейка. Esto И это parece un meso. похоже на брыжейку. Esto es el mesocolon transverso. Это брыжейка поперечная ободочной. ¿Qué órgano encontramos aquí? И какой тут будет орган? Un órgano que es intraperitoneal. Орган, который внутри брюшины. El Y es- páncreas, ¿no? ¿Es? El vaso, ¿no? Vale. El vaso, Sí. yo necesito un vaso. Sí. Porque tengo sed. No, en No serio. tiene sentido. Esto es el meso Это брыжейка. del bazo. Селезенка. Porque el bazo es Потому intraperitoneal. что селезенка, она внутри брюшины. ¿Ok? Por tanto, Да, el riñón поэтому почка izquierdo левая está en relación con el bazo будет связана с селезенкой y con la и с arteria esplánica. артерией селезеночной или же внутренностной. Muy bien. Да? Mira, aquí tenemos raíz del Здесь mesocolon мы transverso. видим корень брыжейки поперечной ободочной. Sí, y aquí И tendríamos здесь у нас más anterior, более спереди, recubriendo toda esta zona, покрывая всю вот эту зону, el bazo. селезенка. ¿Sí? Да? En la parte inferior Более нижняя часть. se relaciona Будет связь con la flexura cólica izquierda с левым ободочным y aquí углом. veríamos И la fascia de здесь мы видим coalescencia. фасцию сращения. ¿Sí? Vale. Entonces, Поэтому, si el 4 если 4 es la arteria esplácnica, это внутренностная артерия, el 2 ¿qué sería? 2 это что такое? No sé.
Это фасция, селезенка. Там почечная. Yo creo que señala la fascia. Брюшейка селезенка. El resto del vaso. Sí, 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 los La suprarrenal, ¿por qué? Fijaos en estas imágenes. Надпочечник. Почему? Ya lo hemos dicho, los riñones son diferentes. На этих картинках Sí. видели, что почки El разные. izquierdo es más alto, Левая выше, está como inclinado. и она как наклонена. Esto es la glándula suprarrenal. Это надпочечник. ¿Sí? El esquema que he hecho yo И схема, которую я рисовал, es como el esquema que se hace siempre, ну, это та схема, которую всегда рисуют. pero es como el riñón derecho. No. Hay muchas diferencias. Это как правая почка. Здесь очень много различий. Sí, aquí lo vemos. Смотрите, здесь мы видим. Que esta imagen es potente, ¿eh? Yo creo que es Это la que такая hemos puesto en el examen. мощная картинка, надо ее на экзамене использовать. Entonces, que solo me conteste una persona. Отвечай мне один Наталья. человек, пожалуйста. ¿Qué es el 1? Что такое Я пошла сзади. Da, está tocado. Циферка 1. ¿Qué es el 1? Nombre y los dos apellidos. Имя и две Que tiene фамилии. dos. Не, ну рядом это брюшейка селезенки, а первая это фасция, то есть фасция Es la fascia de... а вот левая это брюшейка, может быть брюшейка. Uno, una persona. Puede ser el peritoneo. Puede ser. Может O puede быть. ser el riñón. А может También быть señala el почка. riñón, ¿no? Потому что там и на почку похоже, да? No, esto sería la fascia Смотри, это фасция posterior, peritoneo, задняя, брюшина, parietal, задняя брюшная, Posterior. перитонео, париеталь, постериор. Это задняя пристеночная брюшина. ¿Sí o no? Y así fue que veía eso. Muy bien. María, una pregunta. María se fue. ¿Qué es esto de aquí? Что это такое? Что-то, что у нас поджелудочное находится. Algo que es Чревной ствол? el tronco celíaco, ¿no? Да, Почему? чревной ствол это печёночная. Vale, del tronco Eso es celíaco. ¿Estás de acuerdo? ¿Ты согласна? Чревный ствол И разделение. es la división donde el tronco celíaco se divide en hepática y la otra. Ok, y el tronco celíaco Хорошо, тогда чревный ствол. lo sabemos por qué, porque esto Мы qué es. знаем, что это он. Почему? Потому что вот это что такое? Аркада de диафрагма. Muy bien, en la zona abdominal, В брюшной зоне ¿sí? Aquí es donde empieza la aorta здесь abdominal. начинается брюшная аорта. ¿Sí? Да? Y te pregunto a ti, И теперь вопрос тебе. ¿cuántas salidas tiene la aorta? Сколько выходов, сколько мест A nivel abdominal. выхода имеет аорта Hemos dicho на uno. брюшном уровне? Мы Tronco сказали celíaco. один, описали один, это чревный ствол. Luego tenemos, Потом у нас есть еще, ¿qué tenemos? что там у нас есть? Артерии, Sí. Артериas. ¿Qué más? La aorta es una arteria. sí. Ну, аорта это артерия. брюшечная. Верхняя, ты сказала, брюшечная, с месентерика супериор. Muy bien. Y Отлично. luego, ¿qué А tenemos? потом Нижняя брюшечная. инфериор, месентерика инфериор. Te has dejado una. Ты одну пропустила. Arteria mesentérica inferior. ¿Qué más faltaría? Чего еще не хватает? Венозный синус. ¿Dónde estamos? Мы на чем? На какой теме мы? Почечная артерия. Реналь? Renal. Почечная. Arterias renales. Почечная артерия. Muy bien. Las ramas principales para Первичные Артериales ветви, para los órganos. артериальные для органов. a nivel abdominal На tenemos брюшном уровне tronco у celíaco, нас чревный ствол, arterias renales, почечные артерии, mesentérica superior, верхняя брюшечная, mesentérica inferior. нижняя ¿Ok? брюшечная. Да? Muy bien. Entonces, Так вот, ¿esta cuál es? вот это что это такое? Артерии. Это почечная артерия. Es renal, ¿no? Esto es la aorta. Вот это аорта. Aquí no es la aorta. Это не аорта. Esto Es vuelve a ser la месентерика, ¿no? mesentérica que Какая? Брюшечная? ¿la de arriba o la de abajo? Инфериор. No, Inferior. Нижняя. Ya se me ha visto la cara, ¿no? Quería engañar. Вы увидели по его лицу, да, насколько No va a это funcionar, нижняя? no va a Не funcionar. сработало, да? Верхняя, потому что это
es superior porque es el duodeno. Claro. Конечно. Estamos aquí. D3. ¿Os acordáis qué pasaba? D3, да, помните? ¿Esto qué sería? Esto es un meso. Это брыжейка, помните? Это же брыжейка. Да? ¿O no? Или нет? Да. Si hay una doble hoja es un meso. Если здесь есть двойной лист, ¿Sí o это же no? брыжейка, да или нет? ¿No? Нет? Claro. Брыжейка No, это когда задний стенки. Это сальник. Es el epiplón. Puede ser ese el epiplón porque meso es cuando está conexionado con la pared. Vale. Entonces, Так вот, tienes razón. Un epiplón es entre dos órganos. сальник это между двумя Y un органами. meso es con la pared. Брыжейка это когда связь со стенкой. Entonces, Так вот, este tejido вот y este ткань, tejido, и эта ¿qué ткань. son? Это что? Это париетальная фасция, нет? Es la fascia Задний parietal. Parietal es pared. Ну, пристеночная Sí. это стенка. ¿Sí? Да. Entonces, Так вот, ¿epiplón o meso? сальник или брыжейка? Сальник, потому что вторая часть, третья часть груди прикреплена к стенке. Es el epiplón porque es tercera parte del duodeno que está relacionada con la pared. Я пойду. A ver, estáis confundiendo. Ibais bien y lo hemos estropeado Он todo. говорит, вы так хорошо шли, а сейчас все поломали. ¿Cómo va a venir se refiere aquí? Sí, esto es peritoneo, parietal, Это posterior. пристеночная брюшина, El задняя. riñón es Очень. retroperitoneal. Забрюшинная. Sí, por Да? tanto, si esto es, Поэтому, esto es el peritoneo parietal posterior, если это задняя пристеночная брюшина, delante спереди tenemos los órganos. у нас будут органы. ¿Sí? Да? Si esto es la pared Если posterior это задняя стенка, y el sistema arterial y venoso está atrás, артериальная и венозная система сзади, ¿cómo llega la sangre как кровь al órgano? доходит до органа? A través de un meso. Через брыжейку. Да? Это пристеночная. Может быть, причиночная прыгка. Solo tenemos epiplones, У нас сальники, solo tenemos epiplones у нас сальники a nivel есть hepato, только на уровне estómago, hígado, печени, желудок, ¿sí? да? ¿Con qué más? С чем, где еще? El bazo Селезенка y el epiplón mayor. и сам по себе большой сальник. Todo lo demás son mesos, А все остальное это брыжейки. ¿sí? Три Entonces, сальника. esto es el mesenterio. Esto es el mesenterio. Это большой сальник, это мезентерий. Todo el intestino delgado Смотрите, весь тонкий se кишечник, alimenta gracias a он esta arteria, подпитывается arteria mesentérica благодаря superior, вот этой верхней брыжеечной артерии. que forma el mesenterio. Да, и здесь формируется ¿Os это. acordáis del mesenterio? Помните про мезентерий? Да. Sí. Ok. Uf. Entonces, más mesos. Еще брыжейки. Meso. Брыжейка чего? ¿qué? Кишечника поперечного. Del transverso. Muy bien. Mesocolon transverso. En las relaciones del riñón izquierdo, Связи между Sí. левой почкой el mesocolon transverso и брыжейкой поперечной ободочной forma dos формируют espacios здесь два пространства. supramesocólicos Espera, над брыжейка поперечно-ободочная. ¿sí? Que se relacionará con el riñón a través de И здесь будет связь с почкой. un órgano Здесь y будет otro связь órgano, между одним органом и другим органом. que son И это Это селезенка. вашу И- или стомагу. Muy bien. Отлично. y la zona А зона под supramesocólica, брыжейка ¿con qué se поперечно-ободочная relacionará? с чем будет связана? Inframesocólica, Нисходящая. Parte descendente, la flexura, flexura, угол, да, transverso, угол. colon Здесь descendente. там была поперечная, там угол, там И нисходящая. сальник там будет еще. И también allí hay un epiplón. ¿Dónde? Где? Ну, здесь не будет, сверху уже будет. Aquí no, más arriba. Aquí. Вот тут. Нет, нет, сверху к животу.
No, más cerca a la barriga. Entre el estómago y el hígado. Между желудком и печенью. Хуя между пупками. Ella quiere decir cerca del ombligo. Поверхностный который. Es el que es superficial. Ah, Да. el epiplón mayor. Большой Sí, печень. pero se va para adelante. Да, но он Sí, прям por совсем- delante de los órganos, Да, es да. el delantado. Ну, то есть это как передник мы его называем, Sí, потому el что riñón он está идет atrás. перед органами, а почка сзади, поэтому мы сейчас сзади. Можно вопрос? Puede preguntar. Вот я Debes просто preguntar. вижу, что... Верните картинку. Puedes volver на... Esta imagen. Это? Вот там есть вот этот хвостик поджелудочный, который упирается в почку. Allí se ve, подожди, allí se ve una cola del páncreas que está como tocando el riñón. Sí. Почему мы про него не говорим? ¿Por qué no hablamos sobre esta cola? Porque hay colas más importantes. Есть более важные хвостики. La parte del ilio Часть ворот renal почки izquierdo está en relación con la cola del связаны páncreas. связаны с хвостом поджелудочной. Es así. Это так. Es que el páncreas realmente No es un órgano que vamos a trabajar. Но просто поджелудочная это не тот орган, с которым мы работаем особо, se da cuenta, поэтому no hablamos de osteopatía visceral, no se habla de la на висцеральной остеопатии, если вы обратили внимание, про железы не особо говорим. Manualmente, a nivel de tacto, de tocar, trabajar sobre glándulas, es complicado. Ну, потому что работать Peligroso. в плане тактильном с железами это достаточно опасно. Entonces la suprarrenal, Поэтому надпочечники, Панкреас. поджелудочная, Тиреоидес. щитовидная, tiroides, околощитовидная. sí, todo el tejido glandular, То есть все ткани, которые железы, parótidas, maxilares, околоушная, ну и так далее, и так далее. timo, Тимус. son cosas que no podemos trabajar. Это все те штуки, с которыми мы не работаем. Mecánicamente no То podemos. есть в механическом плане нам нельзя их трогать. No tiene sentido. Это и не имеет смысла. Significa esto que no se puede trabajar. Это не означает, что мы с ними не работаем. Directamente. Напрямую имеется в виду, как бы не напрямую. Directamente se puede trabajar. С ними можно работать не Puedes напрямую. estimular Например, вы можете стимулировать la sangre que llega a la glándula, кровь, которая la входит hipertensión, в железу, в осомоторику и так далее, и так далее. pero no puedes tocarlo directamente. Но саму железу напрямую трогать не надо. Entonces la cola del páncreas está por ahí cerca. Поэтому хвостик поджелудочный, он там, Está en рядышком. relación con el ilio hepático, Он, con el ilio свя- renal, он связан с воротами почки, pero No. no va a servir para un trabajo. он нам не служит для работы. Un trabajo, por eso muy complicado incluso distinguirlo con el tacto que estás tocando. И на самом деле тактильно его даже сложно выделить. Ya os cuesta buscar el riñón. Ya os cuesta buscar el riñón. Que más Иногда тяжело найти саму почку. Hay demasiado. А теперь представьте себе хвостик. No hay nada. Pensad una Buscarle la cosa. cola al paciente. Да, вы еще будете думать про хвостики пациента. Aquí parece que todo esté así, Здесь кажется, что все вот так. pero el páncreas tiene esta forma. Но поджелудочная, она имеет вот Se такую adapta форму. al cuerpo Она vertebral. адаптируется к телу позвонка. Tanto está Поэтому она detrás del estómago, позади желудка, en la pared profundo, на central, глубокой стенке, alrededor de la columna. центрально, вокруг позвоночника. Ahí no llegas. Ты туда не дойдешь. Y si llegas, А если и дойдешь, peligroso. ну это опасно. El riñón es mucho más lateral. Почка намного более латеральна. ¿Ha entendido un poquito las relaciones? Вы немножко поняли взаимосвязи? ¿Sí? De los riñones, la diferencia entre un riñón y otro. Поняли, чем отличается одна почка от другой? Sí, uno está más alto. Одна выше. Sí. Muy bien. Отлично. Envolturas faciales del riñón. Фасциальные оболочки. Las hemos nombrado. Мы их можем назвать. ¿Cuántas tenemos? Сколько их у нас есть? Tres. ¿Cuáles? Una. Какие? Одна, первая. De grasa, propia, fascia propia renal и una más de grasa. Vale. Faltaría la cápsula renal, Ну, то есть не хватает почечной sí, капсулы. que es una envoltura facial del tejido Это renal. фасциальная оболочка ренальной Sí. ткани. Entonces tenemos
Поэтому у нас la cápsula renal, почечная капсула, ¿sí? La grasa Sí. perirrenal, периренальный жир. ¿sí? Luego tenemos que la fascia Потом у del нас órgano, la есть fascia renal, фасция органа, ¿sí? Con estas dos envolturas. почечная, Anterior и с вот этими двумя оболочками, y спереди posterior. и сзади. Y luego la segunda capa de И grasa, потом второй слой жира, que es la pararenal. параренальный. Entonces tenemos una grasa Поэтому у perirrenal нас есть жир периренальный y una grasa и pararenal, параренальный. ¿sí? Luego, las otras relaciones fasciales que И encontraremos потом еще связи фасциальные, которые у нас есть. a través del ilio, Они идут через ворота. ¿sí? Que van a fundirse con И la они cápsula будут renal. срастаться с капсулой почечной. El uréter, al Мочеточник, igual que el intestino, точно так же, как al кишечник, igual que una точно arteria, так же, как tiene артерия, tres envolturas. имеет три оболочки. Un endotelio, Эндотелий, que se llama urotelio, который здесь называется уротелий, una parte muscular мышечная часть y una envoltura fascial. и фасциальная Y vemos оболочка. como aquí И мы видим, как тут se irá atando y va formando расширяется и diferentes ramas fibrosas формируются различные фиброзные para ветки formar toda для того, чтобы потом la fascia del сформировалась órgano en sí. фасция самого органа. Igual que la arteria y la vena. Точно так же, Sí. как артерия и вена. ¿Puedes repetir otra vez Sí. estas tres capas, por favor? Cápsula renal Почечная капсула. o del uréter. hablo. Или ты про уретер, про мочеточник. Endotelio, Эндотелий, capa muscular, мышечный слой, capa fascial. фасциальный слой. ¿Sí? Fascia conectiva. Ну, соединительная фасция. ¿Sí? No solo el uréter tiene capa muscular, la pelvis renal, И не только мочеточник имеет que мышечный sería слой. esto, La capa renal? pelvis renal. Perdón. Почечная La лоханка pelvis renal, los cálices mayores и чашечки y los большие cálices и menores малые чашечки. es el mismo tejido Это одна и та же que el ткань, uréter. что и Por tanto, tiene мочеточник. capacidad contráctil. Поэтому здесь есть способность к сокращению, ¿Sí? La circulación de orina выделение hacia la мочи vejiga es por по peristaltismo. направлению к мочевому пузырю происходит благодаря перистальтике. Tiene que haber Там un movimiento должно быть peristáltico. перистальтическое движение. ¿Sí? Que eso Да. también И estimula это тоже стимулируется ¿sí? la función renal. функцией почек. ¿Sí? Y importante la envoltura de grasa adiposa de este Очень riñón. важно жировое покрытие, вот эта жировая оболочка у почки. Metabólica, función metabólica, función de Метаболическая sustentación функция y función поддержки, de функция температура, функция función de терморегуляционная. Sí, ya está, eso. Eso. Здесь мы видим гистологический срез De la cápsula renal. Un почечной corte капсулы. ampliado. Да, это вот тот вот Tenemos срез, la cápsula который renal расширен. Мы видим Y капсулу. tenemos el parénquima, И мы видим паренхиму. que está como todo mezclado. Как, и здесь все как смешано. Los glomérulos, con la cápsula de Bowman, Да, с капсулами Боумана. sí, y túbulos renales, И трубки почечные. que son Каналец, да? sí, И donde это se va a drenar la orina. именно туда будет дренировать моча. Sí, está todo, Но оно все вот так Мezclado. смешано. ¿sí? Да? Encontramos también en el parénquima tejido muscular, Паренхиме также будет Sí. мышечная algunos ткань. miocitos, Есть там миоциты, unas células contráctiles. есть там клетки, которые имеют сокращательную способность. Vamos a ver más fotos. Давайте еще De la картинки fascia renal. посмотрим. Почечная Sí. фасция. ¿Qué vemos? Vemos Что мы fibras видим? Мы видим волокна de tejido conectivo denso. плотной Sí. соединительной ткани. El tejido conectivo Соединительная Tiene ткань varias- имеет varias densidades различные плотности con varias funciones. с различными Sí, функциями. hay una parte más Есть часть, tejidos más blandos есть ткани более y мягкие tejidos más densos. и более плотные ткани. Cada uno tendrá Y pues, каждая una función más имеет mecánica функцию, например, более механическую o más de, или более, de reparación de fuerzas. которая связана с распределением сил. ¿Sí? Hasta también tejido conectivo líquido. И даже есть жидкая Podría ser соединительная que ткань. el
núcleo Бывает pulposo. такое, ну, то есть это может быть Las пульпозное diferentes ядро. densidades Различная le dan плотность diferentes características a este tejido. отдает различные характеристики этой ткани. Por tanto, la Поэтому cápsula renal капсула почечная y la fascia и renal фасция почечная, son parecidas. они похожи. Sí, es tejido conectivo denso. Это плотная Sí. соединительная ткань. Por Да? tanto, Поэтому se puede trabajar. с ними можно работать. Sí, absorbe el trabajo mecánico. Они механическую работу принимают. Esto lo sabéis, ¿no? Вы это Un знаете, да? tejido, То есть si lo estimulo, если я ее стимулирую, genero cambios bioquímicos. я биохимические изменения запускаю в теле. ¿Cómo vemos las fibras? И какие волокна tejido здесь, у этой ткани? Как мы их? En diferentes Мы direcciones. видим, что они идут в разных направлениях. Sí, dime. Да? Когда мы работаем, в чем глобальное отличие техники для стимуляции или наоборот для расслабления? En general, sí, es lo que digo, depende de cada densidad del Зависит tejido, от каждой плотности ткани. tienes que hacer un trabajo u otro. Нужна либо одна работа, либо другая. Sí, hay diferentes planos de trabajo. То есть есть как различные плоскости работы. A veces Иногда puedes trabajar ты можешь Стимулando. работать, стимулируя, sí, la tracción да, вот тракцией, para conseguir для того, чтобы добиться lentamente медленного sí, una dilatación del tejido. расширения Sí. ткани. Un tejido más denso Более плотная ткань necesita un ей movimiento нужно más движение lento. более медленное. Una Потому tracción что rápida быстрое no te la va a движение, aceptar. быструю тракцию Al не contrario, примет se ткань. va a Она contraer. наоборот сократится. Sí. En cambio, otro tejido más Но blando если это более мягкая te ткань, permite un trabajo más она тебе rápido. разрешает делать более быстрые работы. Incluso a veces, si И hay, иногда, si hay mucho dolor, si hay если mucha сильно limitación, болит, если сильное ограничение, puedes trabajar ты al revés, можешь en работать и contracción. наоборот, ты можешь Sí. работать как к сокращению. Acercamos dos То puntos есть ты как приближаешь два sí, края para que el tejido se для relaje. того, чтобы ткань могла расслабиться. Hay trabajos más directos, más Есть, indirectos. опять же, более прямые работа, ну, прямая работа, непрямая работа. Ну, вы, например, говорили про желчный. Pero hemos hablado sobre la vesícula biliar, por ejemplo, si hay piedra o la arena. Если мы будем стимулировать, мы можем стимулировать Sí. Estimulamos, las piedras pueden salir. В принципе, это почку что ли самое. El riñón puede pasar lo mismo, si Puede pasar lo mismo. может быть. Sí, Вот в чем будет отличие работы? Ну, мы можем работать вместе. Pero podemos trabajar. sí. Entonces, ¿dónde está la diferencia? Supongo que te quiere Sí, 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 preguntar. ¿Sobre qué? Sobre Lo para que- poder sacar las piedras, ¿no? No, ¿qué técnica usar mejor, por ejemplo, si hay piedras o si no hay piedras, y cómo saber qué hacemos, ¿sabes? Sí, esto va a depender mucho del grado de inflamación, Это зависит очень от степени воспаления, de los tejidos adyacentes, de lo que te от permita el тех cuerpo. тканей, которые рядом, от того, что тебе разрешает делать A тело. veces podrás trabajar más fuerte, Иногда ты можешь porque работать la persona te lo сильнее, acepta, a потому veces что no. человек это принимает, а иногда Sí. нет. Además, Sí, yo quería... sí, contesto, pero quería decir algo y se me ha ido. Se ha ido de ti y se vino. También yo pienso que depende de la piedra. Porque es importante. И опять же это зависит еще от камня. Quiero decir, una piedra biliar es diferente a una piedra también. Желчный камень отличается от почечного камня. Muchas veces unas piedras biliares son asintomáticas. Очень часто желчные камни не имеют Son симптомов. asintomáticas. Y se puede palpar una piedra biliar más o menos cuando tú tocas la vesícula, la densidad es como más fuerte, la vesícula es Мгм. И когда ты трогаешь желчное, очень часто по ощущению можно понять, что там есть камень, потому что там оно как более твердое. ¿Cuándo duele la piedra biliar? Когда болит камень желчный, Cuando está liberado al punto. когда он уже в канал условно вышел, Está obstruyendo con... и когда каналы закупориваются. Vamos a poner un ejemplo. Например, Tienes un paciente, у тебя пациент,
síntomas XS. así. симптомы X какие-то там, да? Tú estás И palpando ты por пальпируешь aquí там, y de repente notas algo muy duro. и почувствовала, что вот под печенью есть что-то твердое. Pues entonces ya tú puedes sospechar. И ты уже можешь как бы начать подозревать. Tú puedes sospechar, decir, mira, yo aquí noto algo muy duro. И такая, ага, ну я тут что-то твердое чувствую. Esto es normal porque la vesícula no es dura. Es Это ненормально, потому что сам по себе пузырь, он не должен быть чем-то твердым. Это не его сама по себе структура. Yo tocaría la vesícula. Трогал бы ли я в этой ситуации желчный? No, Нет, no я te бы не tocaría porque работал. pienso, si a lo mejor tiene Потому piedra, что я подумал бы, может быть, тут камни, a lo mejor le muevo la piedra al conductor y se может va быть, a я cortar. стимулирую то, что камень пойдет в канал, и я бы не трогал. Entonces se va a acordar de mí. И, ну, как бы, Sí. тогда ну, не туда пойдет условно. El riñón, por ejemplo, Почка, например, está más pensado para los cristales, no piedras, cristales. там, ну, как бы, все-таки больше появляются кристаллы, а не камни. ¿Acordás lo que decía? El riñón crea cristales de manera biológica. А помните, что мы вчера говорили, что биологическим образом в почке они Si возникают? cogemos el pipí, que es lo que hacía И yo, если мы возьмем мочу, yo cogía el pipí, lo procesaba y lo tiraba al я, microscopio. например, это делал, я брал мочу, обрабатывал ее, потом смотрел под микроскопом. Era muy divertido. Это было очень интересное, развлекательное занятие. Es que habían cristales siempre en el Но там всегда есть эти кристаллики. Entonces el riñón, Поэтому el riñón почка renal, la и uretra, движение почечное, сама уретра, los uretras, простите, мочеточники, ya están pensados para ir rompiendo los cristales. они уже предназначены для того, чтобы как разбивать эти кристаллики. Que haya un antecedente. Y Antes vas- de un antecedente. Ну, если только не было какой-то ситуации до, Que haya habido, и que тогда, haya presente o haya un cálculo, vamos a decir, ну, то есть там был какой-то, la piedra, Sí, como un más. cristal, sí, una piedra, Ujú. un cristal Sí, más sí. grande de un lugar. Entendido. А разве что только что раньше был обнаружен, ну как бы это даже не камень, а кристалл, который большего размера. Un paciente va a tener un cólico que va a morir. si У no va a пациента llegar. будет такая сильная колика, что он там аж чуть ли не умирать будет. ¿Cómo lo sabes? Pues puedes intuirlo un poquito. И как ты это знаешь, ну это в принципе можно Por понять, ejemplo, предположить. si ya comienza a haber algún de esto, pues estoy enfermo. Во-первых, сразу высокая температура, Inflamación sistémica, inflamación, воспаление локальное, dolor en la percusión, боль, когда простукиваешь, dolor de restricción de movilidad, porque el paciente no ограничение в движении, потому что пациент не сможет нормально no va двигаться. a ir a osteopata. И он не пойдет на самом деле к остеопату. Urgencia, porque puede sospechar un Он по скорой, скорее всего, поедет в ¿Alguna tenido un больницу. cólico de riñón? У кого-то когда-то были почечные колики? Были? Que es un dolor guapísimo. Очень классная боль, Es правда? que no puedes ni, es que incluso el mínimo impacto, Там даже минимальное касание, yo recuerdo el mínimo impacto de ir en el coche, un pequeño impacto. даже в машине, когда едешь, вот этот даже небольшой как Te duele толчок, un montón porque el cristal болит так rompe el tejido. сильно, потому что этот кристаллик, он как ткань в этот момент, как разрывает. Именно как разрывает. Te deja el tejido, puede haber hematuria, sangre en la orina. И поэтому может быть кровь потом в моче и все вот эти Son моменты. diferentes. И это очень отличается как бы от другого состояния. Entonces, para que veas, en la clínica no Просто se- чтобы вы поняли, что на клинике мы можем встречать в такой ситуации. Ай, прикольно там нет. Аня, когда вот маленькие дети, у них проблемы с почками, они когда делают пипи, просто жуткая боль. Это там же не камни, это вот что может быть? Что Y за патологии? los niños pequeños, a veces cuando ellos hacen pipí les duelen, pero no son piedras, no son estos cálculos. ¿Por qué pasa esto? Puede ser la orina muy ácida, por ejemplo. puede Например, ser- это может быть очень кислая моча. Такое часто Нет, бывает. именно из-за почки. Очень сильная боль в почке. и No, dicen que el пускание dolor жуткое. muy fuerte en el riñón, por eso duele cuando hacen pipí. A mí cuando me dicen, me duele un riñón, Когда говорят, что это боль именно в почке, yo he tenido gente que me dice que le duele el cerebro. у меня были люди, которые говорят, что болит именно головной мозг. El niño te puede decir... Ребенок тебе может сказать, ну, у меня болит Нет, то. Аня, это было у меня в детстве, у меня были проблемы с почкой, я когда делала пипи, у меня были жуткие боли. С чем это вот Dice que именно, как ella это de связано? pequeña tenía esto y dice que le dolía el riñón cuando hacía pipí. Pero
puede tener una cistitis, dolores de vejiga. Может быть воспаление циститы, воспаление мочевого. То есть там очень много просто может быть No причин. podía ser, ¿entiendes? Es que hay tantas causas. Очень-очень-очень много может быть разных A причин. ver, que no digo, que a lo mejor va a haber un riñón con algún problema, Я, ну, как бы, понятно, может быть такое, что действительно была какая-то проблема в почке. Такое тоже Podemos возможно. especular, Ну, то есть, ну, как бы, мы можем это, ну, предположить. Una tontería. Yo tengo una historia muy graciosa con esto. У меня есть очень интересная история, Con mi связанная. hermana de pequeña, У меня сестра, когда была маленькая, un día, y eso es real. это реальная история, Viene un día donde está mi madre приходит к маме y le dice, y говорит, me mamá, duelen mucho los riñones. мама, у меня так болят почки, так сильно болят почки. Y mi madre se asustó un montón. Моя мама так испугалась. Porque en la familia antes era el riñón, entonces... Ну, потому что в семье были случаи с почками, поэтому тут надо, ну, Mi madre coge y lleva a mi hermana al hospital corriendo. Мама взяла дочку бегом в больницу, Pero la niña lloraba de dolor, lloraba. а, ну, девочка плакала, прям плакала от боли, прям настолько было больно. ¿Cuántos años? Yo ni me acuerdo, es que no sé ni cuánto años tiene ahora. Я не знаю, сколько ей лет сейчас, а ты spрашиваешь, сколько ей было тогда. Pues me acuerdo de 5 años. 3-5, No, 3, 4, 5. 4-5. Y cuando llega al hospital, И когда они приехали в la больницу, niña lloraba de dolor. девочка плакала от боли, и врач, Y el médico le dice, bueno, Говорит. ¿dónde te duele? скажи, где тебе болит? Y le dice, los riñones. Она говорит, почки, боже, как у меня болят почки болят. Y le dice, pero ¿dónde te duele? А врач говорит, так покажи, где болит. Los riñones. Она говорит, почки, Y entonces le enseña la cabeza. и показывает голову. Y claro, para matar a la niña. Но в этот момент хочется убить этого ребенка. Que es algo que В том плане, что это ребенок. no digo que no, que И он не говорит, что, ну, как бы, это твой случай. Просто... No, yo lo que quería explicar es que podemos especular, И что хотел добавить Ферран? ¿sí? Pero no sabemos. Мы можем предполагать, El dolor но точно мы знать не funciona можем. de una manera concreta. ¿sí? Потому что боль функционирует конкретным образом. Y si sabes cómo funciona, И puedes если especular, ты pero понимаешь, как боль работает, то ты можешь предполагать. no sabemos Но на realmente lo que самом деле pasa. мы не знаем, Sí. что там Lo que происходит. sí que yo quería explicar también en relación a esto es que cuando И что я тут еще хотел добавить? el riñón trabaja, Когда почка работает, genera orina. она производит Y la мочу. orina va a la vejiga. И моча идет в Y ahí se мочевой. almacena. И там, ну, хранится. Ya lo veremos en la vejiga. Мы еще на теме мочевого Que пузыря. hay un говорим. sistema muscular Там есть как мышечная система, de contención. ну, которая Sí. содержит. Y luego cuando tú quieres И потом, orinar, когда ты хочешь писать, se tiene que coordinar. должна произойти вот эта Los координация. dos esfínteres Там que есть hay en два la uretra, сфинктера в мочето. uno en la vejiga, Уретра. uno en la vejiga Один в мочевом y la otra en el conducto. и другой Sí. в канале. Con esto a nivel nervioso. Это на нервном Y lo que уровне. quiero decir es que cuando tú То есть, orinas, когда вы писаете, ¿sí? Realmente estás aquí, вы на самом деле вот тут, no aquí. а не тут. Pero hay una coordinación Но nerviosa, есть nервная hay una координация, relación nerviosa. есть нервная связь. Pero el riñón está trabajando siempre. Но почка, она всегда Cuando работает. orinas, Когда вы писаете, ¿sí? Estás trabajando la vejiga. работает мочевой, Sí, el control de la micción es en la vejiga y en la uretra. и контроль над этим процессом, он Sí. в мочевом пузыре и в уретре. Pero es un poco como esto, ¿no? Но это вот немножко вот как Si вот seguimos это. esta fascia, Если ¿dónde мы llegaremos? следуем за этой фасцией, до куда мы дойдем? A todo el cuerpo. До всего тела. Por lo tanto, sí que hay una Поэтому relación, связь есть. por ejemplo, de la musculatura de Например, la vejiga мышцы мочевого пузыря con la musculatura del с uréter мышцами hasta llegar a la мочеточника pelvis renal. и может дойти до лоханки почечной. Pero el dolor, Но сама боль, ahora explicar сейчас el объясню por qué, тебе, почему es так. especular. Ну, то есть это будет просто Pueden ser предположение. muchas cosas. Потому что причин может быть много. Yo tengo gente que tiene dolor y У no tiene меня daño. есть люди, у которых болит, но при этом там ничего страшного Porque нет. el dolor también se aprende. Потому что, ну, боль, условно, боли тоже учатся. El dolor se fabrica aquí. Боль, она создается вот тут. Es una ilusión. И это иллюзия.